Начинается поединок за титул чемпиона ACB в полутяжелой весовой категории до 93 килограммов. Напоминает бойцам о правилах рефери Херб Дин. Батрас Агнаев против Давлетджана Екшемурадова. Россия против Туркменистана. В красных шортах Давлетджан, в черных Батрас. И поединок начнется буквально через несколько секунд. В первую очередь бросается разница в росте и, конечно же, в размахе рук. Преимущество за Батразом. Так, смотрим, какой получится первая защита титула у Батраза Агнаева. Хай-кик. Начинает подбирать дистанцию. Тут же еще лоу по внутренней стороне. Екшемурадов готовится в любую секунду ворваться на ближнюю дистанцию. Внешне расслаблен. Передвигается он по пространству клетки и пытается прессинговать Батрас Агнаев. Активно пользуется ногами. Поджимает Батрас очень хорошо. Не так много пространства у Давлетджана остается. Еще один лоу-кик уже по внешней стороне бедра. Стремится ворваться на ближнюю дистанцию Давлетджан. Именно там он представляет максимально большую опасность. Осторожная встреча. И удар с вращением сейчас, так называемая вертушка в исполнении Давлетджана Екшемурадова. По защите пришлось это попадание. Хорошая реакция у Агнаева. Ну и по-хозяйски он старается действовать, по-чемпионски, если угодно. Гоняет соперника по клетке, но при этом не так много ударов выбрасывает Агнаев. Давлетджан меняет стойку. Но несмотря на прессинг, Батрас Агнаев действует очень аккуратно. Всячески заставляет он соперника нервничать, но не идет вперед, сломя голову. Раз за разом раздергивает, старается не выбрасывать лишних ненужных ударов, в то время как Давлетджан уже не один хай-кик выбросил, например. Больше он двигается. Вот, когда, казалось бы, вот она уже ударная дистанция. Получается, что надо эту дистанцию снизу попал Батрас. Сокращать, но Батразу Агнаеву невыгодно рубиться на ближний. Там слишком уж опасен Давлетджан и Екшемурадов. Легче оставаться на дальнем расстоянии от соперника и расстреливать его лоу-киками, чем Батрас Агнаев и занимается на протяжении первой половины первого раунда. Очень здорово попал Батрас снизу несколько секунд назад. И тут же рот Давлетджана открыл, задышал. Похоже, что восстановился. Еще один удар с разворота, уже в область печени. Тем временем уже практически 3 минуты боя позади. Ну и сценарий, когда Давлетджан Екшемурадов работает вторым номером, а Батрас Агнаев первым, судя по всему, устраивает обоих. Вот он, чемпионский пояс. На ваших экранах был только что. Именно им сейчас Батрас владеет. Но, соответственно, Давлетджан пытается его завоевать. Неплохо сейчас поменял этажность своих атак боец из Туркменистана. Да, очень быстрые удары у Екшемурадова, и вновь двойка заходит. Удалось частично среагировать на этот выпад Батразу Агнаеву, поэтому удары акцентированными не получились. Опасный звоночек, как попал, да, сейчас Екшемурадов. И тут же возвращается на дистанцию. Выдержал Батрас это попадание с честью. И по-прежнему ничего не меняется в этом бою. В центре чемпион. И больше двигается претендент. Да, продолжает Батрас преследовать соперника, но ударов выбрасывает минимальное количество. Отступает Давлетджан, но его контратаки гораздо агрессивнее выпадов Батраза Агнаева. Проход. Бросок не получается. Тут же клинч. Да, понял, что перевести не получится. Сразу же захват отпустил и решил локтем сработать Давлетджан Екшемурадов. Старается нагрузить и коротко попадает сейчас справа Давлетджан.
снизу промахнулся. И по-прежнему не покидает чувство, что эта встреча идет до одного попадания. Третий, второй или третий. Через корпус один навстречу. Проход под одну ногу в исполнении Икшимурадова. Отчаянно сопротивляется Батрас Агнаев, но Икшимурадов уже оказывается за спиной. И есть бросок. Блестящий перевод от Икшимурадова. Сразу же встает Батрас Агнаев. Не позволил себя сопернику зафиксировать. И первый раунд закончен. Все не делай. Зачем ты все делаешь, блядь? Все не делай, да, блядь. Все не делай. Зачем ты сразу все делаешь, блядь? Спокойно, спокойно. Через корпус, второй, третий удар заходит. Напоминаем вам, уважаемые телезрители, не забывайте заходить в группу телеканала «Матч Боец ВКонтакте». Там вы сможете найти анонсы всех премьерных трансляций, а также различные видеоматериалы, в том числе и программу «Моменты недели». Ну а мы ждем начала второго раунда в чемпионском противостоянии в полутяжелом весе между Батразом Агнаевым и Давлетжаном Якшимурадовым. И напоминаем вам, что формат пятираундовый, разумеется. Но именно в этом бою на то, что встреча дойдет до решения, пока мало кто ставил. Посмотрим, как продолжится этот бой. Вновь аккуратное начало. Попробовал так показать правый удар Давлетжан Якшимурадов. Лишь посмотрел на реакцию соперника. Застаиваются спортсмены, не так много движений. Но что-то новенькое в исполнении Давлетжана. Начинает он работать лоу-киками. По-прежнему прекрасно двигается. Очень легок на ногах Якшимурадов. Но Батразу Агнаеву необходимо взвинчивать темп. И Батрас немного поменял тактику. Фронт-кик. И попадает Батрас на сближение. Тут же идет в борьбу Якшимурадов. Блестящий бросок вновь в исполнении Давлетжана. И посмотрим, сумеет ли Батрас подняться на ноги. В предыдущей ситуации ему это удалось сделать достаточно легко и без потерь. Сейчас ситуация повторяется. Но клинч продолжается. Не удается разорвать дистанцию. Очень много сил тратят сейчас спортсмены. Ищет момент Батрас для того, чтобы развернуть соперника. И попадает. Пытается добить. Болтануло сейчас Батраза Агнаева. Якшимурадов идет вперед. Еще одна попытка и есть бросок. Вновь оказывается на настиле чемпион. Крайне тяжело ему сейчас приходится. Отключает правую руку постепенно претендент. И, возможно, начнет вновь свою атаку. Да, просто как ураган взрывается Давлетжан Якшимурадов. Ну, временами он пассивен, уходит от боя, но когда идет вперед, просто неудержим. Давлетжан очень тяжело приходится Батразу Агнаеву. Мы видели, как в перерыве он уже тяжело дышал, тяжело выходил на второй раунд. Боковой контроль затеи не получается. Застревает в итоге в диагонали Давлетжан. И похоже, что Якшимурадов действительно переламывает ситуацию в этом поединке. Пока карт обойти не удалось. Прорывается вперед. Колено правый пытается выдернуть. И это удается Якшимурадову. И оказывается, он практически в фулл-маунте. Вот сейчас все совсем плохо. Готов закрепиться. Давлетжан Якшимурадов отдает спину. Вынужден сделать это. Удушающий. Удушающий. Сдается Батрас Агнаев. А это значит, что в ACB новый чемпион в полутяжелой весовой категории. И зовут его Давлетжан Якшимурадов. Поздравляем 28-летнего бойца из туркменского Ашхабада. Сегодня у него все получилось. Он стал чемпионом. Все рассчитывали на нокаут, а в итоге бой закончился приемом удушающим. Ну, как по нотам разыграл в тактическом отношении этот поединок Давлетжан Якшимурадов.
Поначалу работал очень осторожно, вторым номером, присматривался к сопернику. Но и во втором раунде, в общем, взвинтил темп, вы все видели. Серия атак и практически обессиленный Батрас Агнаев был задушен. Причем поначалу ничего, казалось, и не предвещало беды. Батрас уверенно себя чувствовал на дистанции, поддавливал, но контрдействия Давлетжана все чаще и чаще становились крайне острыми. Давайте еще раз посмотрим, как это было. Уже финальная стадия, когда фуллмаут зашел, вынужденно отдал спину уже теперь экс-чемпион, и затем удушающий прием. Крайне стремительный. Да, Батразу Агнаеву желаем ни в коем случае не унывать. Он терпит сегодня первое поражение в карьере, становится экс-чемпионом. Ну и будем надеяться, что вскоре вновь выйдет он на победную стезю. Ну а Давлетжан одерживает 16-ю победу в карьере и 4-ю победу приемом. Данная ситуация, судейское решение превращается, вердикт именно, который будет объявлен ринганонсером, превращается в простую формальность. И вот появляется пояс чемпиона в клетке. И сейчас его водрузят на талию Давлетжана Якшимурадова. Ladies and gentlemen, this fight comes to an end at 2 minutes 44 seconds into round number 2. For your winner by tap out by rear naked choke, И новым чемпионом в полутяжелом весе ACB становится Давлетжан Якшимурадов. Наше поздравление. Очень яркий боец. Ему всего 28 лет, и это полутяжелый вес. Большое будущее у этого бойца. Получается, что в ACB он проводит сегодня 5-й бой, уже провел 5-я победа подряд и 5-я победа досрочная. Вот столько понадобилось поединков Давлетжану Якшимурадову, чтобы завоевать пояс ACB в полутяжелом дивизионе. Davletshan, what a performance. You are now the new light heavyweight champion. Describe this moment for me. Давлетжан, потрясающее выступление. Теперь ты новый чемпион полутяжелого веса ACB. Поделись впечатлениями. Во-первых, хочу спасибо сказать Всевышнему, я это просил очень. Все мои желания исполняются. Во-вторых, своим родителям благодарен очень им. Папа, мама, я вас люблю. И сегодня я не мог просто проиграть. Столько поддержки, столько людей. Семья моя приехала, все это земляки, фанаты. Хочу еще особенная благодарность Лиге ACB. Благодарю за такую возможность и исполнение желаний. Благодарю вас очень сильно. Конечно же, еще очень много. Хочу благодарить клуб «Горец», Сухого Магомеда, моего тренера, Расула, Виктора Павловича, Камила. Вам тоже спасибо. Все очень помогли мне, все, кого забыл, извините. Всем, баракалла, спасибо большое. И хочу сказать своему президенту своей страны, Гурбангулу Мухаммедовичу, очень большую благодарность за то, что он развивает спорт. Спасибо большое. Всех, кого забыл, извините, такая ситуация просто не могу вспомнить просто. Благодарю всех вас. First of all, I'd like to thank God, thank my family. I just couldn't lose today. I had a huge support, so I had to win. I'd like to thank ACB for giving me that opportunity. I'd like to thank my team, Goretz, my coaches, and president of my country for growing the sport in our country. Yeah.
The game plan looked to be mix it up. We expected a striking battle between you two, but you were grappling, you were doing takedowns. That seemed to be the difference that opened up the strikes and eventually opened up the submission. Was that the game plan coming in? Мы ожидали зарубы в стойке, но ты отработал во всех аспектах, и у клетки, и в борьбе. Был ли у тебя изначально такой план на бой? У меня всегда есть заготовки какие-то, но план на бой мы не делаем. Я слушаю только своего тренера, Сураб Магомедова. Он то, что говорил, то и делал. Вот и все. Надо слушать просто наставников своих. Всех наставников слушать. Все наставники, у меня 2-3 тренера, все давали совет, как работать, как делать. И мы отрабатывали с партнерами своими. И, кстати, Рамазан Эмиева, 13 мая, иншаллах, удачи тебе, брат. Well, obviously we're working on all aspects of the game, but we don't really have a game plan. I'm just listening what my coach says during the fight and executing that. So that's how it happened. You've got a huge amount of support here. We have the Turkmenistan flyweight champion, the light heavyweight champion. Would you like to see fights happen with ACB in Turkmenistan? У тебя огромнейшая поддержка. Мы видим здесь будущего чемпиона наилегчайшего веса ACB, чемпиона полутяжелого веса ACB. Хотел бы ты, чтобы ACB пришли с турниром в Туркменистан? Конечно же, я хочу. Я уже неоднократно говорим своим руководством, что привести. Иншаллах, я думаю, скоро это будет. Вот есть цель, вот первый пояс, это наш. Спасибо всем землякам, я думаю, все будет. Благодарен всем своим руководству. И Шамилю тоже, Алибатыру тоже. Of course, I want that. I'm constantly asking about it. We have a belt now, so it might happen very soon. You do have a belt. You are the new light heavyweight champion. Give it one more time. Davletjan Yakshimurad!